Добрый день, дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня сделаем расклад на пасьянсе для знака зодиака Овен на неделю с 7 по 13 апреля 2025 года. Подскажите нам, пожалуйста, что ждет знака зодиака Овен на неделю с 7 по 13 апреля. Пока я раскладываю, попрошу вас, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, если что-то пропущу, обязательно отвечу. У меня здесь помощник ходит. Томас, por favor. Ай-яй-яй. Котик у меня здесь ходит. Все ему надо. Так, подкова. Счастье, удача, счастливый период в жизни, подарок. Томас, пожалуйста, не лезь сюда. Вот здесь, вот так. Так, смотрим, что еще у нас. Все мне завалил. Ай! Так, итак, дорогие овны, у вас выпала одна подсказка. Подкова. Очень хороший знак. Это счастье, удача. Счастливый период в жизни, подарки могут быть. Больше я ничего не вижу. А еще и корона. Вот видите, котик здесь ходит и мне мешает. Еще и корона. Корона — это высшее достижение, власть, или какой-то человек при власти вам будет в помощь. Вот такая получилась неделя. Спасибо большое за просмотры, за лайки, за комментарии. И до следующих встреч. Всем пока-пока.